This is A News. In state after state, the Republican did better than he had in 2020. It really wasn't just a loss for Democrats. It was a beatdown. В Америке, как, наверное, и во многих других странах, любят красивые географические названия и обобщения, когда разные штаты или регионы объединяются в какие-то группы по общим социально-экономическим, историческим или политическим характеристикам. Например, если посмотреть на карту Соединенных Штатов, южные, жаркие, засушливые штаты от Флориды, Джорджии и Южной Каролины на юго-востоке США, через Техас, Нью-Мексико, в Аризону и Южную Калифорнию, вот все это называется солнечным поясом, Sunbelt. А в последние десятилетия это, пожалуй, самый быстро развивающийся регион Соединенных Штатов с точки зрения прироста населения в крупных городах и экономического развития. Есть библейский пояс, хотя это скорее даже не пояс, а такое большое красное пятно на юге и юго-востоке Соединенных Штатов, включая, опять же, Флориду, Миссисипи, Алабаму, Луизиану, вот вплоть до Техаса, в Южных Штатах, на севере вплоть до Западной Вирджинии. Этот регион славится религиозностью населения, большим количеством церквей, религиозных организаций, евангелисты, баптисты, протестанты. И это, конечно, вотчина республиканцев, именно они здесь в основном побеждают. Ну и, наконец, на севере Соединенных Штатов, вдоль Великих озер, тянется регион от Нью-Йорка через Пенсильванию, Огайо, Мичиган, Индиану, Иллинойс и Висконсин, который со второй половины XIX века до окончания первой половины века 20-го назывался фабричным или стальным поясом Америки. Второе название — Heartland или сердце страны, потому что в это столетие этот регион действительно был самым промышленно, экономически и социально развитым регионом Америки. Но стальное сердце Америки покрылось ржавчиной, когда глобализация и большой исход промышленности, а за ней и населения, обескровили регионы и его крупнейшие центры. И мало где это ощущается так остро, как в Акроне, городе, у которого тоже есть досадная приставка «экс». Это экс-шинная и резиновая столица США. В 2021 году в центре Акрона появился рабочий из шина. Памятник великому прошлому и куда более скромному настоящему индустрии производства каучука, резины и шин здесь, в Акроне. Напоминание не только о гордой странице истории, но и о боли, которую город переживает до сих пор после исхода промышленности и закрытия заводов в 70-х, 80-х и 90-х годах 20 века. Деньги на монумент дали крупные местные компании, а жители могли купить индивидуальные кирпичи с лазерной гравировкой в брусчатке рядом с памятником, чтобы увековечить память о родных, работавших на заводах. Чужая семейная летопись выглядит как надгробие с названиями компаний, которые давно обанкротились или были поглощены иностранными конкурентами и закрыли свои заводы в Акроне. B.F. Goodrich, Mohawk Rubber, General Tire, Sun Rubber. С 1960 года город лишился почти трети населения, или 100 тысяч человек. В Акроне по-прежнему находится штаб-квартира Goodyear, но почти все производство выведено на заводы в других штатах и странах. У Bridgestone есть небольшое производство шин для гоночных машин и центр разработок, закрытые заводы и ярлык ржавого пояса, словно шрамы на теле Огайо и в душах и умах местных жителей. Термин «ржавый пояс», как и многое другое в Огайо, является довольно сложным с точки зрения нашей идентичности. Он отражает то время глубокого промышленного кризиса 70-х, 80-х и 90-х годов, в котором мы находились, и тяжелый период индустриального упадка с тех пор. Я думаю, что это термин, который определяет нас как штат, переживший трудные времена. Многие наши жители не любят это выражение, потому что в этом есть что-то стыдное. Но для других, и я в их числе, это знак отличия, предмет гордости, как боевые шрамы и символ пережитых невзгод.
Дэвид Гиффилдс – профессор университета Акрона и местная литературная знаменитость. Он публицист, автор 6 книг, в том числе об истории шинной индустрии Акрона, невзгодах ржавого пояса и политической трансформации Огайо. Штат до 2016 года считался колеблющимся. За него с равным успехом бились демократы и республиканцы. Здесь дважды победил Барак Обама, до него дважды выиграл Джордж Буш-младший, штат дважды голосовал за Билла Клинтона. С 2016 года здесь последовательно побеждал Дональд Трамп. И именно Огайо в Сенате США представлял теперь уже избранный вице-президент Джей Ди Венс. Впрочем, назвать Огайо совсем уж консервативным тоже нельзя. В 2023 году здесь на референдуме успешно приняли поправку в Конституцию о гарантии права женщин на прерывание беременности. Крупные города в Огайо, такие как Кливленд, Коламбус, Цинциннати, Акрон, все еще остаются по традиции бастионами демократов, но большие провинциальные аграрные части Огайо и бедная горная часть региона проголосовали за Трампа. Я живу здесь всю жизнь и могу сказать, что обычным рабочим американцам не интересны культурные войны, которые развернули прогрессивные демократы. Избиратели чувствуют, что элита Демократической партии больше не отражает их интересы, и Трамп нашел способ это использовать. Я не думаю, что демократы понимают, что можно этому противопоставить. При этом Гиффилдс с досадой говорит, что понимает, почему жители Огайо чувствуют себя забытыми политиками и далеким Вашингтоном. Ему самому, как либералу, обидно, что лидеры Демпартии в последние годы словно списали Огайо с политических счетов, в то время как Трамп, напротив, уловил настроение жителей штата. Вы спросили, чувствуем ли мы себя забытыми Вашингтоном. По-моему, Вашингтон никогда и не уделял нам внимания. Долгое время Огайо был интересен наблюдателям и тем, кто занимался предвыборными кампаниями, потому что штат выглядел как страна в миниатюре. И каждые 4 года они приезжали сюда, чтобы спрогнозировать исход выборов в целом. Но как минимум в последние 8 лет все списали Огайо как штат Трампа, и мы стали никому не интересны. И я думаю, Дональд Трамп как раз понял в 2016-м, как много людей в этой части страны чувствуют себя забытыми. Он нашел идеальную аудиторию, которая жаждала услышать что-то новое. По моим ощущениям, в ближайшем будущем в Огайо не будет каких-то политических изменений. Это будет страна Трампа. И это тревожно, потому что людям нужно ощущение, что они могут на что-то повлиять и проголосовать за изменения. И все же Гиффилдс полон надежды на возрождение Акрона. Да, процесс непростой, шаг вперед, 2 назад, и городу не просто удержать талантливую молодежь. Но Акрон меняется. В опустевшем в последние десятилетия офисно-промышленном даунтауне появляется жилье и инфраструктура. Одновременно Акрон стал одним из главных и крупных в Америке центров разработки и производства полимеров. А в бывших цехах завода B.F. Goodrich в Акроне сейчас взращивают стартапы будущего, оттолкнувшись от технологической базы прошлого. Меня зовут Джессика Саблет. Я президент инновационного хаба Bounce. Английское bounce в названии бизнес-инкубатора выглядит как намек. Оно значит и упругость, и прыжок, и отскок после падения. Символичная игра слов в ищущей новое «я» бывшей резиновой столице Америки. Цель нашего центра – помочь в развитии инноваций и стартапов в Акроне. Есть какая-то магия и энергия в этом месте, которые не повторить и больше нигде не найти. Например, сочетание совершенно разных людей и идей. Где вы увидите художников, ученых и технологов, работающих в одном месте? У нас есть резчики по дереву и художники, есть химики, создающие новые полимеры, разработчики программного обеспечения и много других компаний. Мало где в стране такое встретишь.
На первых 2 этажах привычный и знакомый многим коворкинг для только начинающих предпринимателей. Верхние этажи для компаний крупнее, требующих больших помещений для лабораторий или, как в случае с компанией Vigeo Gardens, для выращивания сотен килограммов зелени каждый день для местных супермаркетов, ресторанов и кафе. Среди фирм, вылупившихся и вставших на крыло в этом инкубаторе, компания Consolidos Джеффа Джонса. Это увлекательное приключение. Я начал все это, будучи пожарным в Акроне. Лучшие вложенные $50 в жизни? О, это точно. Дела у нас идут очень хорошо. Специализация компании — выпуск сувенирки, товаров с логотипами заказчика, от ручек и кофейных кружек до кепок, толстовок и прочих аксессуаров. Звучит совсем не секси, пока не узнаешь, что выручка компании из 50 человек, почти $20 миллионов, а среди клиентов крупнейшие университеты США и даже НАСА. Даже с такими показателями не переезжать из бизнес-инкубатора в собственный офис, не покидать Акрон Джефф и его команда не намерены. Мы гордимся тем, где родились. Мы горды быть частью Акрона и вкладывать в него. Как человек, у которого было $50 для открытия бизнеса в 2006 году, могу сказать, что мы смогли позволить себе это помещение, потому что была очень доступная цена. Так что мы лояльны этому месту. И власти Акрона стараются помочь бизнес-инкубатору, дают гранты, разными способами помогают нам расти. О верности Акрону говорит и профессор английского языка Дэвид Гиффилдс. С его резюме, работы над мультсериалом «Бивис и Батхед» и публикациями в New York Times Magazine, Atlantic, Wall Street Journal и Esquire, наградами и хвалебными рецензиями, он мог бы давно перебраться в креативные центры вроде Чикаго, Нью-Йорка или либеральный рай Калифорнии, но осознанно выбрал родной провинциальный Акрон. Как представитель поколения X, я помню, когда я рос в самые тяжелые годы для ржавого пояса, и нашему поколению постоянно говорили: здесь нет никакого будущего, все уезжали. Но я горд, что решил остаться и доказать: здесь можно построить хорошую жизнь. Под этими словами подписалась бы и Венди Эрли, куратор Музея изобразительных искусств. Уроженка Огайо изучала искусство до Колумбовой Америки в Перу, отучилась в университете Техаса, но вернулась к корням, чтобы удивиться и влюбиться. Музей изобразительного искусства Акрона — фантастическое место. Он существует уже больше 100 лет. Здесь невероятная коллекция, отличный коллектив. Так что у меня не было сомнений в переезде. Я надеялась получить шанс поэкспериментировать с коллекцией, и я его получила. Но чего я не ожидала, так это привязанности и любви людей к музею и коллекции. Есть некоторые экспонаты, которые люди помнят с выставок 30-летней давности. Они на них выросли. И эта связь между музеем и жителями города была неожиданным удовольствием. Венти с гордостью показывает новую выставку «Сияние. Неон и свет» с работами художников иностранных и американских, включая местных. В экспозиции обнаруживается даже российская тема. Автор вот этой работы по какой-то причине назвала ее «Новая земля» в английской транслитерации. Часть работ созданы из старых неоновых трубок, другие из современных светодиодов, которые пришли им на смену. Вот так искусство, по мнению Венти, соединяет не только медиумы прошлого и настоящего, но и служит якорем для Акрона и его жителей, переживших экономические и социальные кризисы. Акрон — очень интересный город ржавого пояса. Он когда-то был шинной столицей мира. Все шинные компании базировались здесь. Те же Firestone, Goodyear. И они, конечно, в прошлом жертвовали деньги фонду музея, существующему до сих пор, и помогли создать нашу коллекцию. Но большая часть из них покинули город, вывели производство. С чем остался Акрон? С университетами, школами и музеями. Мы по-прежнему здесь. Вы не можете и никогда не сможете просто взять и перевести куда-то музей искусств Акрона. Мы служим нашим жителям, и это сближает музей и людей. В последние 2 года едва ли не единственным источником, если не роста, то хотя бы компенсации убыли населения для Акрона стали иммигранты, особенно из Конго, Афганистана, Бутана и Непала. Последние в городе почти 8%. Когда-то город был также популярен среди выходцев из балканских стран. И вот на этом перекрестке иммигрантских путей в районе Норс-Хилл появился ресторан «Три сестры». Меня зовут Владимир Поповик. Я владелец этого ресторана в Акроне. На стене у входной двери
фото тех самых трех сестер, в честь которых Владимир Поповик и его жена Ганя назвали ресторан. Поповика подростком перевезли из Сербии в Америку родители в 2000-м. Ганя перебралась из Непала в США в 2009-м. И этот ресторан, пусть и не та самая американская мечта, но первый шаг к ней. Я никогда не мог и представить, что жизнь так сложится. Но так вот случилось. Иногда в жизни случаются сюрпризы. Мы начали этот бизнес, потому что хотели работать на себя и сделать что-то для города. Но главное, жена очень любит готовить и всегда мечтала о ресторане. А я просто хотел создать что-то свое. Пока Владимир принимает и выдает заказы на кассе, Ганя заправляет на кухне вместе с шеф-поваром. Меню трех сестер – интернациональный фьюжн непальской, индийской и сербской кухни. От момо, непальского варианта мант, индийских лепешек наан и жареной лапши чоумейн до сербских буреков, шашлыков и пахлавы с блинами. Бизнес идет непросто, но зато работают они на себя. Мы стараемся построить что-то на будущее, чтобы сделать его лучше. Вот почему мы стараемся. Говорить о политике с заезжими журналистами Гане некогда, а Владимир не очень-то и хочет. Признается, на последние выборы решил не ходить, разочаровался в политике и политиках. Зато свой ресторанный бизнес заставил по-другому относиться к людям. Еще год назад, если бы вы сказали мне, что я буду обслуживать людей и наслаждаться разговорами с ними, я бы сказал, что вы сумасшедший. А что изменилось? Не знаю, но здорово видеть, что людям нравится наша еда, и выслушивать их словно психолог. Узнавать, что у них на душе, и делиться своими мыслями. Вот как мы сейчас это делаем. И то, что благодаря еде люди довольны и улыбаются, это тоже приятно. Ресторану Владимира Гани всего полгода, а в Google уже 500 отзывов, и все на 5 звезд. И это их небольшой вклад в новый Акрон. История Акрона почти под копирку повторяется в Толидо. И это тоже город с приставкой «Экс». Экс – стеклянная столица Америки, некогда один из главных промышленных центров севера США с крупными химическими предприятиями и заводами по производству автокомпонентов и машин. Толидо достиг своего пика в 1970 году, когда население города было почти 400 тысяч человек. С тех пор от многих заводов остались лишь пустыри с ржавеющими проходными, население уменьшилось на треть и продолжает снижаться, из оставшихся четверть живет в бедности. В городе остался всего один автомобильный завод, но его лихорадит. Джип. Бренд и история, связывающие два города в этой поездке. Батлер в Пенсильвании и Толедо в Огайо. В Батлере, если помните, был создан первый работающий прототип джипа, в смысле военной машины для пехоты и перевозки грузов. Но контракт от Министерства обороны получила компания Willis Overland здесь, в Толедо. И здесь же сейчас расположен последний работающий автомобильный завод в городе, выпускающий как раз-таки джипы. Но и он является отражением проблем и истории города. В 50-х, 70-х годах здесь работало почти 18 тысяч человек. До недавнего времени трудились 6 тысяч, то есть в 3 раза меньше. А в ноябре компания объявила, что уволит еще 1000 человек из-за отсутствия спроса на эти самые джипы. В деловой прессе происходящее с автомобильным холдингом Stellantis, куда помимо Jeep входят такие бренды, как Chrysler, Dodge, Fiat, Maserati и Alfa Romeo, называют не иначе, как кризисом и крахом. Глава Stellantis неожиданно объявил об отставке в ноябре 2024-го, после того, как компания признала колоссальные проблемы с продажами на американском рынке и резкое падение прибыли. И хотя в целом американская индустрия растет, работники отрасли знают, проблемы в одной компании часто по цепочке отзываются в смежных секторах у конкурентов и отражаются на городе. Меня зовут Тони Тоти. Я президент ячейки профсоюза автомобильных рабочих. Мы представляем завод General Motors. К счастью для нас, на нашем заводе полная загрузка и большие объемы выпуска. И мы рассчитываем, что так и будет. У нас нанимают больше сотрудников для запуска второй смены на одной из линий. Но тут, в Толидо, если не здоровится джипу, заболевает весь город. И эти сокращения затронут всех через недополученные налоги. Мы потеряем по прогнозу 3 миллиона в следующие 3 года. И рабочие места уже не вернуть.
На самом видном месте на стене кабинета профсоюзного лидера Тотти благодарственное письмо от Джо Байдена. Тогда еще кандидат в президенты от Демпартии посетил Толидо в октябре 2020 года, в разгар пандемии. 4 года спустя Объединенный профсоюз автомобильных рабочих поддержал Камалу Харрис. Но Тотти признает, большое число рядовых рабочих, членов профсоюза, голосовали за Дональда Трампа, ибо считают, что демократы десятилетиями предавали их. Просто посмотрите на нашу отрасль. Когда я впервые получил работу 30 лет назад, как раз начала действовать нафта. И я прошел через многие закрывшиеся производства. Посмотрите на завод Willow Run, на закрытые заводы в Джейнсвилле, Лордстауне. Только за мое время в компании General Motors закрылись 25 производств. Нас предали через все эти ужасные торговые соглашения. Зато они открыли заводы в других странах и теперь импортируют машины в Америку. Наш рынок заполонили импортные машины, и члены профсоюза видят все это. Когда я начинал, у General Motors было 100 тысяч сотрудников. Сейчас только 50 тысяч, и число только сокращается. Вот в чем проблема. Сам демократ Тотти к республиканцу Дональду Трампу и его предвыборным обещаниям относится скептически, но говорит, что готов признать, что был неправ, если Трамп сможет заставить автоконцерны вернуть сборочное производство в Америку. Нам нужен новый контракт для автоиндустрии. Не нафта, не USMCA, а что-то более справедливое, что будет стимулировать с помощью правительства производство машин внутри страны. Но в дополнение к прянику должен быть и кнут. Вы упомянули тариф в 25%, о котором говорит президент Трамп. Надо понимать, что при средней цене автомобиля General Motors в $50 тысяч, 12,5 тысяч — это будет пошлина. На зарплату рабочих приходится лишь 2500. Это всего 5% в цене машины. И это, очевидно, сильно меньше, чем 12,5 тысяч. Так что нам нужно новое соглашение. И просто представьте, как это возродит экономику Толидо и других городов, пострадавших от ужасных торговых соглашений. Округ Лукас, центром которого является Толидо, на выборах в ноябре проголосовал за Камалу Харрис. Она набрала здесь почти 56%, Трамп — 43%, в том числе за счет перешедших в стан республиканцев рабочих и владельцев бизнеса, недовольных Вашингтоном. Меня зовут Эрик Фенкхозер, и я вице-президент компании Toledo Metal Spinning Company, основанной еще в 1929 году. После 5 ноября я чувствую себя намного лучше. В течение последнего года шло снижение спроса в промышленности. Мы это почувствовали на себе. Но я с большим оптимизмом смотрю на новую администрацию и на то, насколько она дружелюбна по отношению к бизнесу. Эрик Фенкхозер и его брат Крэг – владельцы компании во втором поколении. Их отец купил ее в 1964 году. А теперь они передают знания уже своим детям и племянникам. Они принципиально держатся подальше от автомобильной индустрии, делают ставку на клиентов из пищевой, химической, топливной и коммунальной сфер. А еще производят мусорные контейнеры, которые можно встретить во многих аэропортах Америки. Компания – пример успешного американского среднего бизнеса. 500 сотрудников, 20 миллионов годовой выручки. Фенкхозер, видевший, как Толидо переживал исход большой промышленности, на вопрос, почему они по-прежнему остаются в городе, отвечают: Толидо — это центр вселенной. У нас отличные кадры. Мы идеально расположены географически. Мы работаем с клиентами по всей стране, от одного побережья до другого. Мы можем отправлять продукцию в любую точку мира. У нас есть доступ к грузовым и авиаперевозчикам, и есть экспедиторы воздушных перевозок. Здесь есть все необходимые ресурсы, и это отличное место для ведения бизнеса. У нас есть даже слоган: «У вас получится лучше в Толидо». На месте одного из цехов компании был закрытый и заброшенный завод по производству карбюраторов, где когда-то работали 1200 человек. Теперь здесь современные японские станки для лазерно-резки металла и изготовления деталей под индивидуальные заказы. И это резко контрастирует с безнадегой и унылостью. Вокруг производственной площадки, заброшенными домами, зияющими глазницами окон, которые не везде даже потрудились заколотить фанерой. Но Фенкхозер говорит, не стоит верить рассказам, что люди отсюда уезжают.
Я не вижу, чтобы люди уезжали из Толидо после пандемии. По-моему, наоборот, люди переезжают сюда. Толидо переживает эпоху Возрождения. Вот где надо вести бизнес. Здесь есть специалисты. Просто их надо найти. Говоря о причинах популярности Дональда Трампа, Эрик Фенхозер в первую очередь говорит об опыте Трампа-бизнесмена и его способности достучаться до простых работающих американцев. Что изменилось? Люди насмотрелись на всю коррупцию, на все бесконечные политические баталии. И президент Трамп показал настоящего себя и готовность работать с обычными людьми ради осушения болота, как это говорят, от коррупции и карьерных политиков. Мне кажется, что они даже не знают, что такое платить зарплату людям. Они проводят в политике по 20, 30, 40 лет. Они лишь говорят, что сражаются за интересы простых людей. Но на самом деле ничего не делают. Они сражаются только за свое переизбрание. Эрик надеется, что в следующие 4 года власть в Вашингтоне и президент и Конгресс будут снижать регулирование, а не вводить новые преграды и налоги для бизнеса, как это было при демократах. За спиной остались 5 дней пути и сотни миль и километров, отмотанных по дорогам Западной Вирджинии, из Петербурга в Пенсильванию, Питтсбург и Батлер, потом в Огайо, Акрон и Толедо. Ну и, наконец, мы в Мичигане. Приближаемся к последней точке нашего пути. Как Радищев из Петербурга в Москву. До нее буквально 10 миль. Едешь по этим сельским районам и не перестаешь задаваться вопросом, но откуда вообще тут, на юге Мичигана, взялась Москва? На урок местной истории заезжаем в Хиллсдейл, самый крупный город в округе, знаменитый своим одноименным консервативным колледжем. Лучше всякой Википедии и чата GPT об истории региона готова рассказать наша новая знакомая. Меня зовут Джоан Миллер. Я член исторического общества округа Хиллсдейл, одного из самых красивых округов Мичигана. Для заезжих журналистов Джоан принесла 2 увесистых тома «Истории Мичигана». Сразу видишь десятилетие работы школьным учителем. Оказывается, история Москвы связана с историей индейских племен, освоением американского Среднего Запада иммигрантами и переселенцами из штатов Северо-Востока США. После завершения строительства канала Эри в 1825 году людям стало намного проще попасть из штата Нью-Йорк в Южный Мичиган, минуя черные болота Огайо. Через Южный Мичиган проходила индейская тропа, которой пользовалось местное племя Потаватоми. Тропа называлась Саук и проходила примерно от Детройта до Чикаго. И многие переселенцы пользовались этим путем. А поэтому вдоль него стали селиться люди, появляться постоялые дворы, таверны, люди начали зарабатывать на проезжающих. И вот так появилась Москва. Была составлена карта тропы Саук, потом появилась Чикагская военная дорога и начался приток переселенцев. И Москва быстро росла. Там была таверна на 14 номеров, мельница, пилорама и другой бизнес. Но как только волна переселенцев схлынула, город начал исчезать. Сейчас там мало что осталось. Эту Москву и правда несложно проскочить. О том, что впереди Москва, указывает лишь скромный знак на обочине, который и не сразу заметишь на скорости. Эту Москву, конечно, мало что роднится знаменитой российской тезкой. Эта Москва на 700 лет младше, в 10 тысяч раз меньше населения. И город можно обойти, буквально пешком. Улиц здесь пересчитать по пальцам. За моей спиной 12-я дорога. Это трасса, соединяющая Детройт и Чикаго. Называется она Чикаго Роуд. Есть Московская Роуд, еще Западная улица и Каламазу-стрит. Точно так же Каламазу называется и местная Москва-река. Но в остальном приличный вполне себе город. Вот там таверна, за моей спиной белая, это масонская ложа, мини-супермаркет и
Город-администрация. Английское тауншип означает и деревню, или, как сказали бы на постсоветском пространстве, поселок городского типа, и даже вполне крупный райцентр с тысячами жителей и мэром. В этой Москве сейчас 1400 человек. Все московские проблемы решают вот в этом здании, куда идем знакомиться с местным городничим. Меня зовут Билл Петри. Я глава маленького городка Москоу. Я отвечаю за то, чтобы здесь все работало, и еще за сбор налогов. Первый раз меня избрали в 1980 году, почти 45 лет назад. Я на какой-то момент поставил эту работу, но 16 лет назад вернулся обратно работать городским администратором. Это хорошая и простая работа. Офис 81-летнего московского главы Билла Петри, историческое здание железнодорожной станции и почтового отделения. И он знает, откуда есть пошла земля московская в Мичигане. Где-то у нас тут это записано. Одна история гласит, что название пришло из Нью-Йорка. Правда, изначальное название было другим — Бенс. По другой версии, название выбрали случайно, вытянув наугад из шляпы. В Москве 21 века не осталось ни железной дороги, ее разобрали в веке 20-м, ни почты. Закрыли за отсутствием достаточного потока отправлений, сетует Билл. Но что тут горевать, жизнь продолжается. У нас хороший городок, я горжусь им. У нас богатая история, когда-то это был процветающий город. У нас были производства, разные индустрии. У нас был гоночный трек, литейный цех, автомастерская. Здесь был отель. Много чего происходило, но времена меняются. В 30-40-е годы тут было много гостевых домов до появления отелей и мотелей. Они исчезли. До появления сети национальных шоссе наша 12-я дорога была важной трассой между Чикаго и Детройтом с большим потоком машин. Мы многое пережили, стали меньше, как и другие городки. Но было особенно тяжело лишиться почты. Это был символ статуса города. Это было больно, но мы справились. О славном прошлом напоминают старые фотографии. Вот исторический московский постоялый двор Moscow Inn с магазином антиквариата. Его снесли в конце 60-х годов. Не осталось и ни одной школы, хотя в 19 веке их было 6. Из уцелевших до нашего времени уже упомянутая масонская ложа, вот этот дом начала 20 века, тут была заправка, продуктовый магазин и местная лавка. На прежнем месте и придорожная таверна. Старый снимок на видном месте напоминает, с чего все начиналось. Когда-то здесь заправляли авто, сейчас заправки уже нет, а новые владельцы и команда заправляют желудки местных жителей и заезжих туристов и водителей грузовиков. Меня зовут Адам Дэй, я владелец таверны The Oaks Tavern в Москве, вместе с моим бизнес-партнером Кори Корона. У меня есть приятель, владеющий баром в Хиллсдейле. И вот однажды, стоя у бара, я услышал разговор местных, что это место может быть на продажу. Я спросил Кори, с которым мы вместе уже вели дела. Мы с ним выпили немного пива у меня в конюшне, и я предложил: не хочешь ли ты купить бар? Я слышал, что он вроде продается. И Кори согласился. А потом мы связались с Клодом Прайсом, владельцем, и все остальное уже история. 44-летний бывший фельдшер и отец 3 детей расширяет гастрономические горизонты москвичей и гостей города бургерами из лосятины, тако и хорошим виски. Бизнес идет хорошо, хотя проблемы в экономике в маленьком городе чувствуются особенно остро. Мы должны быть осторожны с тем, как мы себя позиционируем, и с ценами. Это все-таки небольшой город. Нам важно, чтобы люди могли себе позволить приходить сюда. Иногда нам приходится поступиться прибылью ради каких-то спецпредложений в меню. Но мы идем на это, потому что главное, что люди приходят. И если мы не задираем цены, возможно, они позволят себе 2 напитка вместо одного. Понимаете? Иногда нужно чем-то поступиться и отказаться от наценки.
О политических предпочтениях этой Москвы можно не гадать. Здесь Трампа дух, здесь Трампа видно буквально везде. На флагах, плакатах и бамперах автомобилей. Уровень успешности и популярности его слоганов понимаешь, когда у хозяйственного магазина на сельской дороге встречаешь вот это табло с набранной вручную фразой «Харрис, Уоллс и глобалисты, вы уволены». На 3 последних выборах президента Москва и весь округ Хиллсдейл голосовали за Дональда Трампа. Каждый раз он получал больше 70%. Наш городок так же консервативен, как и весь округ. Это хорошо, потому что я сам консерватор. Сельские районы в Америке всегда консервативны. Мне кажется, это потому, что мы больше работаем физически и ближе к земле. Люди в городах больше зависят от чьей-то помощи, а мы не любим, когда за нас все решают и делают. В округе Хиллсдейл демократы-кандидаты в президенты в последние десятилетия набирают до 25%. За Обаму когда-то голосовали почти 45%. Так что бывшая учительница либеральных взглядов Джоан Миллер в меньшинстве, но не в одиночестве. Но для нее повторная победа Трампа – тревожный симптом. Знаете, Роман, я боюсь, что вы увидели, какой стала Америка. Мелочный, склочный, злой, бесчувственный, не желающий понимать и слышать чужую точку зрения. Мне больно от этого. Владелец таверны Адам говорить о политических предпочтениях гостей и земляков не горит желанием, но сам надеется, что победа Трампа позитивно скажется на бизнесе. Одно из моих правил – я не обсуждаю политику. Но большинство приняло решение, правильно? Президент Трамп снова выиграл. Лично я думаю, что это поможет экономике. А значит, у людей будет больше свободных денег. Впрочем, все наши герои сходятся в одном. В сельской провинциальной Америке не разбрасываются социальными связями и судят не по политической ориентации, а по делам. Политические страсти на хлеб не намажешь, в бензобак не зальешь. А сосед, даже если он голосует за другую партию, так и останется соседом, с которым и соседние поля вспашешь, и бургер с лосятиной съешь. Кстати, едва ли не у каждого нашего собеседника в Москве Мичиганской нашлось что-то, связывающее его с Москвой заокеанской. Мама ресторатора Адама Дея однажды ездила в Россию туристом. Главе города приходится выслушивать иногда шуточки. Да, нам иногда припоминают это. Но знаете, у нас одно время даже был житель, который вырос в России. А дочь и внуки учительницы Джоан тоже успели побывать в той Москве. И все началось с шахмат. Мой сын, когда был ребенком, увлекся шахматами. Его героями были Бобби Фишер, Гарри Каспаров. И его сестра, конечно, повторяла все за ним. Она тоже увлеклась шахматами. И вот однажды дети сказали нам: «Нам надо поехать в Москву». Мы с мужем переглянулись и спросили: а зачем? Оказалось, что они хотели взять шахматы, у нас был такой набор с фигурками на магнитах, и хотели сыграть партию в Москве, потому что моему сыну хотелось почувствовать себя Гарри Каспаровым. Уж не знаю почему, но мне показалось, что к Москве Мичиганской хорошо бы подошли строчки Есенина про Москву ту начала 20 века. Помните, когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду головой свесить переулком в знакомый кабак. Вот и местные жители здесь, которые любят этот город Вязевый, пусть обрюзган и пусть одрях, собираются в этой дубовой таверне, чтобы послушать музыку, потанцевать, поговорить о жизни, ну и поднять бокальчик. Главное блюдо этого субботнего вечера – полуночное жаркое. Так называется местная группа, репертуар которой емко описывает слоган коллектива «Рок, кантри и капля блюза». Лидер бенда Мэрил Винсент когда-то переехал из Оклахомы из-за любви к экс-жене, но потом остался, потому что полюбил Южный Мичиган. Думаю, будущее выглядит довольно радужным. Тут очень даже неплохо. Был тяжелый период лет 10 назад, но в последнее время все наладилось. Потанцевать под каверы главных хитов американского кантри и рока иногда заезжает Бет Бейкер. Земляки за глаза называют ее местной скрепой за активизм и волонтерство. Сама она за минуту успевает рассказать, и как владела 18 лет баром в соседнем городке, и как занята в предрождественские дни упаковкой подарков для местных детей. А на вопрос, откуда у нее 85 лет столько энергии
энергии и оптимизма отвечают: Понимаете, прошлого не вернуть. Мы не можем жить в прошлом. Мы должны двигаться в будущее. Завтра будет новый день, если доживем. Мы живем настоящим. Куда мы отсюда денемся? Вы да, а мы нет. Живите моментом, наслаждайтесь. Это то, что я делаю. Я наслаждаюсь каждой секундой. И вот в этом «мы не можем жить прошлым, мы должны двигаться в будущее», наверное, вся Америка. В жителях западно-вирджинского Петербурга, которые реставрируют старые отели и зазывают туристов из мегаполисов, в художниках и музейных кураторах, открывающих искусство для своих земляков, в профессорах в Питтсбурге и Акроне, пишущих и снимающих об эволюции своих городов, в бизнесменах в Батлере, Толидо и Москве, вкладывающих в развитие, потому что верят в свои города. И вообще, кто если не мы? Потому что кто бы ни был в Белом доме в Вашингтоне, по-настоящему снова делают Америку великой именно эти люди. И ради того, чтобы их увидеть, возможно, и стоит отправиться в путешествие из Петербурга в Москву по провинциальной Америке, вдалеке от мегаполисов.